Банально дисплей бьют, крышки задние, если говорить об айфонах. Самое частое, самое простое. Замена аккумулятора. Частенько бывает такое, что сейчас мы видим людей с не новыми айфонами. То есть вот ты выйди на улицу, у многих людей там еще айфоны 13, 12, 11, что очень популярны, да. Срок службы аккумулятора, дай бог, там 2 года. По факту устройству более 5 лет. И Срок эксплуатации. аккумулятору там уже очень и очень плохо. Замена аккумулятора одна из самых частых, наверное, ремонтов. Даже если ты ходишь с айфоном или с любой другой техникой, аккуратно аккумуляторы нужно менять. Хотя бы раз там в 1,5 года